И вот здесь вот, да, тоже. И сколько горит? 3 часа, да? Ну, все зависит от размера, Вов. Ну, примерно. Ты от 3 до 5. От полутора до Вот до это 5. сколько может гореть? Вот этот будет гореть где-то там час 20. Вот это бревно 1 годину и 20 минут, да? А это? Это порядка там 2:20. 2 годины 20 минут. Вот то 1,5 часа. Ты видишь, ветер дует 1,5 годины. и, Ага. и не тухнет фитиль. Ну так, дует ветер. И ничего не гаснет. И нет дыма. Так? Да, это тоже, сейчас вот этот дым, это парафин. Парафин. Мгм. Немного, да? Это с фитиля, да? Да. Мгм. Ты видишь, какой ветер дует? Смотри, вообще не тухнет. Да, да, круто. Ну тут вот немножко черное пошло, потому что Ну, кора, да? ветер задувает на кору, да. Ага. Кора. Да, прикольно, круто. А это чаша, да? Да, на 2 килограмма. Для углей, да? Можно снять. Где эта бумага? Инфографика, как она работает, что, Ага. что делается. Туда бумагу, да? Да. Под низ. То есть мы, И тут угли. мы берем, под низ ставим бумагу, любую. Можно фитиль какой-то, Мгм, можно мгм, сухой спирт. Мгм. Поставили, взяли спичку, подожгли Подпалили. и Мгм. работает. Все. И через сколько уже минут будут эти угли? Через 15 минут, 15 полная минут, чаша. да. 15 Углей, минут, да? 2 Готовых. килограмма углей. Для мангала, да? Да. Супер. Высыпал мангал и работаешь. Вот ты видишь, вот все, ты снял. Я передавал тебе промо-образцы. У тебя была здесь этикетка круглая. Да, этикетка. Вместо Ты этикетки срываешь, фитиль. ты срываешь Мгм. эту этикетку, у тебя находится там такой фитиль. То есть ты берешь спичку, поднес спичку, зажигалку, Прикольно. неважно. Все, тебе ничего не нужно делать, ты наслаждаешься, там жаришь сосиски, Это вот Виктор. жаришь сосиски, ставишь Это я, мангал. Володя, вы меня знаете. Все. Отошли. Так. Ну да, классная идея. А что ты говорил, что можно поставить, да, на них наверх что-то? Какую-то ведро там, да? Или это на большие нужно? Можно ставить ведро Сюда, с мясом? сюда ты можешь ставить сковородку, котелок, Котелок. Мгм. чашку, чайник, все что хочешь. Мгм. Здесь у нас И будет... очень быстро оно как бы Да. готовится, да? Да. Дима! Прикольно. А, ты там? Все, все. Гена!